Міжнародний астролог Влад Рос сьогодні долучається до нашого каналу Астрофеномен. Дуже дякую вам за те, що сьогодні ви з нами, і хочеться поговорити із вами у першу чергу, що очікує нас в астрологічному плані день, коли розпочався дата, в яку розпочалося повномасштабне вторгнення, якою вона буде для всіх нас, до чого готуватися, які ключові енергії та астрологічні впливи показники будуть відчуватися саме в цей день. А, ну, очень хорошая ситуация у нас, а, прям чуть ли не фултонская речь будет у нас в Вашингтоне. Дональд Трамп выходит со своей речью 24 числа, 24 февраля. И действительно она может положить конец этой кровопролитной войне. Ну, все зависит от непредсказуемости, конечно, Дональда Трампа. Мы знаем, что много чего может сказать, много чего не выполнить, но в любом случае это очень важная ситуация, которая может привести даже значит, к досрочным значит, перевыборам, да, то есть президента и одновременно оголошение ну, референдума, вот это может происходить. По крайней мере, Дональд Трамп над этим настаивает, прям прогинает Украину, ну а мы должны на это согласиться. Поэтому наша для делегация составлена из высших лиц, в том числе Возможно, и Буданов, да, может поехать в Москву. Вот э, я такое говорю несусветно, сейчас вы можете забросать меня камнями, но что может быть, даже это может быть, что все-таки наша делегация поедет в Москву согласовывать, по крайней мере, воздушное перемирие, чтобы во время выборов по нам не гасили и не били, значит, эти сволочи, которые находятся по ту сторону. Ну... И самое главное, что может происходить смена лидера Московской Федерации. Наконец-таки Лили Путин, он же двойник Путина, да, уйдет из власти. И, и к этому все наметки есть у соединения Сатурна и Нептуна. Это соединение будет длиться вплоть до середины мая, поэтому есть все возможности переворота в Москве. И, конечно же, 24 числа тоже Зеленский может выступить со своей речью и объявить, что будут значит, досрочные или пересрочные выборы президента в середине мая. Ориентировочно это 17 мая может быть, но ну, может быть и конец мая, 31 мая. В любом случае, что 17 мая, что 24 мая, что 31 мая, очень весьма вероятно. Я бы, например, бы идеальная дата была для переизбрания, например, Зеленского, если он так хочет да, переизбраться, это 24 мая, да, по крайней мере, по звездам вот такая вот ситуация. Ну и сейчас у нас Меркурий ретроградный будет 24 февраля. Как раз вот эта вся тенденция, и он в рыбах, это тайные договоренности, восстановление тайных договоренностей, все в тайне будет держаться. Теперь, в отличие, когда был Ермак, главы офиса, никаких выплесков или какой-то информации не будет вот, происходить. Они все четко договорятся, будут по полной тайной значит, переделы реалий, собственности там и так далее, земель, и могут в тайных дополнениях они так договориться, что народ только Украину узнает где-то в 30-х годах, о чем договорились на самом деле, что подписали в своих тайных договоренностях, значит, стороны. Поэтому Меркурий в знаке тайн, в знаках рыбы, кстати, Витков тоже, вот сейчас все через него про проходит, он у нас имеет и Меркурий, и Венеру в рыбах вообще там, поэтому прям его стихия, его вот как бы супер-классная диспозиция. В общем, мы приходим к, значит, к времени, либо война закончится в серединной точке между затмениями, да, это между 17 февралем и 3 мартом, да, это как раз будет 24 число, все будет зависеть от выступления фултонской речи это, Дональда Трампа. Он может сказать, что все, мы заканчиваем эту войну, мы даем там агавки Украины там, или еще что-то. Мы эту гадину московскую должны уничтожить. Либо будет под другая речь. Мы о всем договорились с Москвой. Зеленский, иди на выборы, переизбирайся. Лучше вообще, чтобы ты не переизбрался. И мы имели дело с другим лидером. Вот такая вот ситуация. Но мы понимаем, что выборы будут происходить через смартфон Dio, а там у Зеленского просто огромный перевес. Ну и совмещение значит, второго тура Зеленского, возможно, второй тур состоится 31 мая, все будут выборы сначала, первый тур 17 мая, второй тур 31 мая, и э, там может быть совмещено 31 мая, народ придет проголосовать, да, за мир, и все будут голосовать именно за Зеленского, потому что он будет олицетворением мира. И, конечно же, например, если во второй тур выйдет за Лужный, да, то все не захотят голосовать за войну, потому что генерал – это предвестник войны, и все будут думать, зачем нам военный. Поэтому у Зеленского единственный шанс вот таким образом переизбраться – 31 числа во втором туре, сделав референдум о мире, потому что он будет как бы представляться человеком мира, президентом мира, а залужный будет представляться президентом войны. Вот такая вот ситуация. Ну, мы понимаем, кто владеет сервисами смартфона Диа, это Федоров, да, тот и выиграет выборы. Мене питання до речі до інших кандидатів чи буде балотуватися вже традиційно пані Юлія Тимошенко, Петро Порошенко. А і до речі, ми пам'ятаємо що ще одного прийшов мені чомусь зараз. Спав на думку пан Олег Ляшко, який, начебто, говорили, що він там перебуває на фронті, чи можливо теж під шумок захоче спробувати е знову балотуватися? Як ви вважаєте? Ну, на весну нет ни у кого шансов, кроме двух людей, это я уже назвал две фамилии, потому что Зеленский все-таки идет, запасной вариант Буданов на осень оставляет оставлен, потому что именно осенью звездный час у Буданова, весной у него нет таких возможностей выиграть президентские выборы. Ну, а Залужного, ну, у него до 1 июля в а, знаке рака находится звезда королей Питера. Поэтому нужно, кто-то из них будет следующим президентом Украины, либо Зеленский значит, под тем, что он будет все-таки президентом мира вот референдум о мире устроит, под это себя подгонит, а Дию подгонит под себя сервер, которым будет контролировать, либо заложенного, у которого с точки зрения звезд королевский шанс, королевская комбинация, Юпитер, звезда королев, знаки рака, прям в соединении с его солнцем, да, ну вот прям звездный час у, у Поэтому кроме этих двух кандидатур больше нет ни у кого шансов стать президентом, ну конечно Тимошенко пойдет, а конечно же пойдет и Ляшко, Ну там буде мінімум каких-то процентів. Я не знаю на що Порошенка, тому що якщо человеку применены санкції, он не может участвовать в выборах. По моєму санкції з Порошенка не сняты, поэтому вряд ли он буде участвовать. Дякую, влада? Ну що рухаємось тоді е, далі? Е, е, дуже ще цікаво насправді коли ж тоді будуть відбуватися вибори до Верховної Ради. Ну не раньше осени это сто процентов и последнее воскресенье октября вот это может быть самый реальный срок. Опять же, если Дональд Трамп не мытьем так катанем, помните, я всегда говорю, не мытьем так катанем Дональд Трамп закончит эту войну. А, да, вот если все-таки надавит вот сейчас он и на Москву и в устных переговорах скажут, если вы там не идете вот на все условия, которые мы уже подписали, а эти 20 пунктов уже невозможно переиначить каким-то образом, они подписаны, и то, что Запорожская С нам ост... там написано, наше будет. И что, значит, контингент ООН будет, значит, на тех территориях находиться, где Краматорский и Славянск, и что придется выходить, значит из буферной зоны и фашистской федерации свои войска отводить от Краматорска, Славянска и Константиновки. Все это как бы оприлюднено, и что будут все-таки войска НАТО, то есть однозначно, что зайдут англичане, французы и немцы, это 100%. Ну, немцы могут не зайти, но англичане, французы точно зайдут. Все это четко там разграничено. Главное надавить вот это все Дональду Трампу. Ну, а вы, дорогие друзья, все знаете об этом на моем канале. Ютубе Влатрос, подписывайтесь на его, а также заказывайте натальные карты, годовые соляры, плюс 38 063 три 63 24 с любой точки мира. Я международный астролог, и я вам полностью распишу вашу карту и судьбу примерно на 20 листах печатного текста. Дякую вам, Влади. Також дуже хочу с вами поговорить на рахунок того, чи є найближчим часом ризик масштабної економічної кризи, наприклад, через скорочення міжнародної допомоги. У Украины нет возможности значит, пойти в полной пике. На два года у нас есть деньги на войну и на себя. Единственное, что гривна будет постепенно девальвировать, и, возможно, Курсы доллара будут уже к 50 к концу года, курс евро к 60. Вот поэтому вы должны понимать, что все-таки мы воюем, сложная ситуация в экономике, трудности нам разрушают полностью электроэнергию. Но у нас не будет такого финансового пике и коллапса, как в Московской Федерации. Просто так августовское затмение для них не пройдет даром. Ожидаю такой же дефолт Московской Федерации, как в 1998 году, помните, в августе месяце у них случился дефолт. Вот, даже если война закончится из финансового кризиса, они не выберутся, будет полная пики, пропажа всех, всего продовольствия, которое только есть на полках. Огурцы по 300 рублей или по 3000 рублей, которые у них там будут, будут 30 тысяч рублей стоить, понимаете. Дикая инфляция, абсолютно невозможность платить коммунальные услуги, и банкопад начнется. Полностью в августе-сентябре полностью разрушится вся банковская система Фашистской Федерации. После чего даже у них помыслов не будет продолжать эту войну в следующем 2027 году, где Марс устанет. Вот все говорят, когда закончится война на истощение. Когда истощится Марс? Марс истощится, то есть станет ретроградным, абсолютно ослабившим планета войны в 11 января следующего года он войдет в ретроградное положение, будет три месяца подряд. Поэтому январь, февраль, март – полное истощение Марса и полное истощение фашистской федерации. Хочу поговорити також з вами про нашу енергетичну систему. Ми розуміємо прекрасно, що ця, цей опалювальний сезон він був дуже складний. Яким можливий буде наступний опалювальний сезон? Він як ви вважаєте, от наступна зима, а вона буде з шорсткими відключеннями, чи все ж таки вже буде все стабільно? Но будем надеяться, что ретроградность Марса сыграет свою роль и уже никаких военных действий, тем более дальнобойными ракетами, уже не будет. Будем надеяться на это, что все-таки будет и воздушное перемирие, которое может все-таки действовать, потому что фашистская федерация теряет же столько же значит, энергии, и мы разрушаем их нефтебазы, мы разрушаем их значит, заводы, которые производят значит, дизель там бензин там и многое другое, то есть что необходимо. Поэтому они сами сейчас в ближайшее время захотят заключить эту сделку, потому что все, что у нас можно было разрушить, они разрушили, а что мы их не разрушали уже с марта месяца, я думаю, после 1 марта уже может быть заключено вот это воздушное перемирие, да, которое будет постепенно, постепенно в глазах Дональда Трампа вести к окончанию этой войны. А так что ждем а, фултонскую речь Дональда Трампа 24 февраля. Может быть, действительно что-то решиться к этому моменту, в любом случае у нас ожидают затмения, ну и соединение Сатурна и Нептуна. Это всегда говорит о том, что одна из башен Кремля может уничтожить другую башню Кремля. Уверен, что пока не случится переворот Московской Федерации, война продолжится. Но мы прямо на грани того, что вот сейчас, в ближайшее время, может это произойти. А, на вашу думку, что и новые массовые атаки на энергетичную инфраструктуру до конца лютого? Да, звісно, до 1 марта Дональд Трамп позволив Московской федерації убивать нашу електроенергію, енергетику как они, как они хотят. Дедлайн 1 Марта. Дякую вам, Влади. І ще буквально кілька питань, які хочу з вами сьогодні обговорити. Це зокрема знову ж таки позицію Сполучених Штатів, чи буде вона змінюватися, а, і в тому числі фінансування України. И в целом, что может в часом витіяти выйти, это Дональд Трамп. Ну, осенью выиграют выборы и в Нижней палате представителей и в Верхней, да, и в Конгрессе. А, значит, и, а, значит, и. А... Ну, в общем, везде победят демократы. Практически и на всех выборах в Штатах тоже они будут побеждать. Это говорит о том, что демократы уже на следующий 2027 год дадут, подготовят очень большую, мощную э, финансовую помощь Украине. Дональд Трамп сказал, дулю вам, вам ничего не будет. Поэтому Америка при Дональде Трампе уже эти два года не финансировала Украину от слова совсем. Там какие-то были миллионы долларов, меньше миллиардов в год, но это вообще ни о чем. А вот демократы сейчас придут к власти осенью, и, конечно же, Конгресс выдвинет все эти законы, и нас будут опять, как при Джо Байдене, спонсировать, и будут очень большие миллиарды долларов. Это может и 20, и 30 миллиардов долларов в год, и 50 миллиардов долларов, как это было при, при Джо Байдене. Поэтому действительно нам просто нужно пережить этот год. А со следующего года власть Дональда Трампа уже полностью не звернется, он может не пережить этот год, потому что у него плохо со здоровьем. Я вижу, что это может для него быть последний годовой соляр, ну и в следующем году его ждет импичмент. Поэтому нам осталось пережить Москву вместе с Дональдом Трампом до конца этого года. Уверен, что войны уже после ухода фактически, как станет кульгавой качкой, да, Дональд Трамп, уже войны не будет, потому что он уже ничего не будет решать. Будет решать Конгресс, будет решать значит, верхняя палата представителей в Америке, да, и все там будут демократы, и все будут за нас. А, чи, возможно, какие-то гучные отставки в высшем керівництві Украины на ближайшем часом? Ну, я думаю, что прямо перед самыми выборами, чтобы, значит, у Залужного отобрать голоса, возможно, уйдет в отставку Сырский, и вместо него может быть назначен Белецкий, потому что Белецкий должен быть спойлером Залужного, чтобы отбить у главнокомандующего. Мы все прекрасно знаем, какие большие успехи у Белецкого из его, значит, с штурмовой, да, вот особенно Копенск там и так далее. И, в общем, там они это участвуют именно на севере. Поэтому я думаю, что вот такая будет рокировка, и вместо Сырского мы можем увидеть у которая главная задача на выборах – забирать голоса у Залужного. Тобто, якщо взимати, то есть Сырского, если будут снимать, то это не раньше, чем... Под выборы, да. Вот снимут Сырского прямо перед выборами, если они вдруг состоятся. Пока 50 на 50, но, дома Трамп уламывает, выкручивает руки и нам, и Московской Федерации, угрожая им там Влади, якщо в цілому говорити е, глобально, що на сьогоднішній день є небезпечніше для України? Це певні військові ризики, економічне виснаження чи завала енергетичної системи? Ну, у нас закінчується зима, поэтому да, енергетична система в повному розвитку знаходиться. Ну, у нас є тепер прекрасно і мэр кличко, який все-таки подумає о том, як підготувати Київ в следующему. сезонного опалывания, да, то есть, возможно, его уже не будет, потому что могут быть и перевыборы. Но в любом случае мы будем понимать, каким образом и как такой, такую столицу, большой город, все-таки, чтобы ее не отрубили и не заморозили окончательно. Да, в этот раз она где-то, замороженные дома были на троечины, да, их вроде бы много, но не так много, если по сравнению со всеми домами Киева то нужно сейчас подготовиться и действительно иметь те станции, которые будут заряжать тепло и которые будут давать возможность значит, поставлять тепло значит, в дома киевлян. Я думаю, это полностью будет решена эта проблема. С марта она уже будет решена прямо в ближайшее время. Первые партии, то, что заказал Плечко на Западе, прям в марте приедут в Киев. Ну а если все будет хорошо в столице, то никаких переворотов, сложностей и трудностей во всей остальной Украине не будет. Главное, чтобы в Киеве все было хорошо. Кстати, об этом думают и Москва, и москвичи. Но они так считают, пока СВО можно продолжать, пока по Москве не наносятся удары, и в Москве все хорошо. Но как только мы пробьем эту ситуацию, например, у нас есть прекрасные баллистические ракеты, которые могут наносить удар по Мавзолею, там, по Лубянке или еще куда-нибудь они могут залететь, куда-нибудь, я не знаю, там, на какое-нибудь, значит, Рублевское шоссе, вот тогда действительно Москва очень быстро закончит эту войну. Я считаю, фактор, который может иметь решающий, это ракеты. Даже если бы нам не дадут, не знаю, какие-нибудь тамагавки, то ракеты РМ, например, которые точно так же могут лететь на 500 километров, еще более современные, чем тамагавки, и они могут лететь по Москве, вот этот фактор может закончить эту войну. И в кулуарах Дональд Трамп угрожает Московской Федерации, что если они не пойдут до 1 марта значит, на мир, то есть не подпишут с нашей делегацией, которая может поехать в Москву, да, то есть у нас во главе с Будановым, они подпишут это, то нам будут предоставлены и тамагавки, и, скорее всего, ракеты эрендом там, 3-2-3 тысячи, 10 тысяч, да, вот, и все это может полететь по Москве. Вот я думаю, что война не закончится, пока нам не, не, будут предоставлены дальнобойные ракеты типа РМ. А тут же к нам уже и скайпы появятся, и стоп шедулы, и самое главное, у нас есть, я вам хочу сказать, что на вооружении есть и Тауросы, просто нам пока не дают им пользоваться. Но потом и они придут, и мы дальнобойно можем уничтожить ими Крымский мост, символ, значит, победы в Крыму в фашистской федерации. Влади, очень дякую вам за сегодняшнюю нашу с вами встречи. Дякую, что вы были сегодня с нами. Это был международный астролог Бладрос. В описании сможете найти его контакты. И до новых встреч.